Панели у нас в прихожей сделаны под дерево. Это дюрополимер. И по центру сделали вот такое красивое, большое парящее зеркало. Вот такая вот красивая, светлая кухня, остров из акрила. Обязательно в рабочей зоне у нас есть розеточки. Можно подзаряжать телефон, Type-C, USB. Вся бытовая техника в данной кухне встроенная. Столешница акриловая, мойка встроенная, подсветка на сенсоре, фасады под покраску. Обязательно по контуру теневой потолок монтируется после кухни. И контакты компании, которая изготовила кухню, всем предоставим и порекомендуем. Ну и, конечно же, самый главный вопрос: сколько же стоит такой ремонт? Пишите в комментарии, мы вам обязательно ответим. Ну а мы поехали дальше делать красивые современные ремонты.